Сегодня у нас будет проповедь о прославлении. Hello? Откройте, пожалуйста, четвертая книга Царств. И кто может читать хорошо по-русски, возьмите микрофон и сидите на сцене. Четвертая книга Царств, 3 глава, с 9 по 19 стих. Надо быстро читать. С 9 по 19 стих. С 9 по 19 «И пошел царь Израильский, и царь Иудейский, и царь Едомский, и шли они обходом 7 дней, и не было воды для войска и для скота, который шел за ними. И сказал царь Израильский: ах, созвал Господь 3 царей сих, чтобы предать их в руку Моава. И сказал Иосафат: нет ли здесь пророка Господня, чтобы нам вопросить Господа через него? И отвечал одних из слуг царя Израильского и сказал: здесь Елисей, сын Сафатов, который подавал воду на руки Илии. И сказал Иосафат: есть у него слово Господне. И пошли к нему царь Израильский, и Иосафат, и царь Едомский. И сказал Елисей царю: и все источники водные запрудните, и все лучшие участки полевые испортите каменьями». Аминь. Спасибо. Здесь мы видим ситуацию, я бы хотел, чтобы вы слушали внимательно. Когда царь израильский, или цари израильские, или Израиль и Иудея, и когда они должны были идти на войну против других царей, которые окружали их и объединили против них. И обычно, потому что израильский народ, это есть народ, который знает Господа. Аминь. И они просто так не идут на войну. Они знают, что если Господь не пойдет вместе с ними на фронт, на войну, что им не удастся выиграть эту войну. Поэтому очень мудрый царь один был с ними. И этот царь Иосафат, по-моему, да? Иосафат, он просил, чтобы пригласили Божьего пророка Елисея. И они пригласили Елисея, Божьего пророка. Видите, Елисей кое-что понимал. Елисей понимал, я, наверное, пущу. Елисей понимал, что у него не было помазания. Его приняли, его вызвали без ожидания. То есть его вызвали для него неожиданно. Он не знал, и он не мог пророчествовать. То есть он не чувствовал. Но будучи опытным пророком, будучи человеком Божьим, который уже несколько лет ходит с Господом, он знает, как ему приблизиться к Богу. Что такое пророчество? Пророчество – это голос Божий, который говорит через человека. Правда? То есть, для того, чтобы Елисей мог говорить слово Божье людям, ему надо слышать голос Божий. Для того, чтобы голос Божий мог говорить через Моисея, ему необходимо, чтобы он слышал этот голос прежде всего. Он не слышал, и он не мог говорить. Поймите, дорогие братья и сестры, что только когда Бог не говорит, только тогда я могу вам сказать, что Бог говорит о вас. Многие приходят, они говорят, что Бог говорит обо мне. Они хотят, чтобы пастор говорит.
Бог говорит о них. Но если Бог мне не говорит, я такой же беспомощный, как и вы. Допустим, прямо сейчас, в этой части зала, у кого-то болит пальцы ног правой ноги. Особенно второй палец ноги. Бог это мне говорит, и я это знаю. Если это вы, Бог исцеляет вас сейчас. Это допустим. Но если Бог не говорит ничего о нашей сестре, я ничего не знаю. И то же самое с любым мужем Божьим, каким великим бы он не был. То есть я не могу ходить повсюду на улице и начинать пророчествовать, кому попалось. Я не могу ходить повсюду и начинать говорить и тайны или жизни людей, как я хочу. Нет, я не Бог, он Бог. Потому что он Бог, он может говорить через меня, когда именно он хочет, не тогда, когда я хочу. Это не важно, насколько помазан ты. Это не важно, насколько ты велик. Это не важно, насколько Бог тебя употребляет до этого. Это зависит все-таки от него. Потому что именно в этом заключается суть своего смирения. Чтобы ты мог быть смирение. И говорит, Господь, это ты, не я. Используй меня, чтобы благословить людей. То же самое с исцелением. И кто-то говорит, что когда Бог исцеляет так много людей через тебя, может быть, у тебя появляется гордость. Но как у меня может быть гордость, когда я молюсь за одного, он исцеляется. Я молюсь за другого, он не исцеляется. Это заключается в том, что Бог не доказывает, что это не я. Я не могу гордиться, когда один радуется, а другой огорченный. Я тоже огорченный. Видите как? Но это не смиряет. Чтобы смирять себя перед Богом больше и просить Бога, чтобы он больше людей через меня благословил. Мой Елисей был очень великим мужем Божьим. Но он не мог включить себя, когда он хочет. Но тогда, когда вы не чувствуете помазание, тогда, когда вы не чувствуете прикосновение Божие, когда вам пусто, как Моисей, как Елисея, когда вы не чувствуете помазание, когда вам тяжело слышать или различать голос Духа Святого, что вам следует делать в такое время? Библия говорит нам, что Елисей сделал что-то. Знаете, что Елисей делал? Библия говорит, в каком стихе там, что он пригласил музыканта. Амин? Это 15 стих 3 главы. Тогда позовите мне гуслиста. Гуслиста, да? Гуслиста. Это как саксофониста. Или трубаша. Позовите меня гуслиста. И когда гуслист играл на гуслях, тогда играл. Когда играл, тогда рука Господня коснулась Елисея. Не тогда Елисей проснулся, но именно тогда рука Господня коснулась Елисея. Что это значит? Слушайте внимательно. Это значит, что Господь живет словословие своего народа. Господь живет прославление. То есть прославление приводит Божье присутствие. Поклонение Богу тронет его сердце. И он не сходит, когда вы поклоняете и прославляете его. Очень важно, чтобы вы знали, что то, что мы делаем в этой церкви, мы делаем не просто как традиции. То, что мы делаем, когда люди играют музыкальные инструменты. То, что мы делаем, что мы выставляем людей, певцев и музыкантов на сцене, чтобы они играли. Чтобы вы знали, что это не просто так. Что это не концерт. Что это не дискотека. Что это не эстрадное шоу. Это почитание всемогущего Бога. Это наш способ. И не только наш способ, но это есть тот способ, который Господь сам указывает во Слове Своем. Если мы хотим его
prikaznowanie. Jestem хотим его сочествие. То мы должны делать то, что он просит нам делать. Если вы хотите, чтобы Бог проявлялся особым путем в своей личной жизни, развивайте чудным образом служение, поклонение и прославление. Я пришел сегодня в церковь, и когда я вышел с машины, тут стоит мужчина, 40, может быть, лет 40, и он стоит передо мной так. Я говорю, здравствуйте, как ваши дела? Говорит, я не войду в зал. Он просто так начал так. Он говорит, я не войду в зал. Я говорю, почему? Он говорит, что вы мне, я хочу что-то получить от вас. Я говорю, что вы хотите получить? Он говорит, я говорю, пойдите в зал. Он говорит, нет, там, мне не нужно пойти там. Мне не нужно, я хочу от вас литературу получить. Какие литературы? Он говорит, что литературы, которые анатомии, которые определяют болезни людей, которые вы используете, дайте мне. Он говорит, что я знаю, что вы исцеляете людей, вы лечите людей, поэтому дайте мне эти литературы, чтобы я тоже мог людям. Я говорю, вы хотите исцелять людей, да? Он говорит, да. Вы хотите людям помочь? Да. Я смотрю на него. Он такой серьезный. Это даже не было смешно. Он очень серьезный. Мне даже не было возможно смеяться, потому что он очень искренне ответил. Я говорю, хорошо, вы сначала войдите в зал, покайтесь в ваших грехах, вы идите к Богу. Он говорит, что, в зале у вас же массовое это самое. Массовое. А я хочу, может быть, лично так, чтобы вы, я говорю, передайте мне просто, то, что мне надо. Передайте мне, я возьму, я на что-то здесь. И вроде бы он человек грамотный такой, хорошо одет и так далее. Я говорю, хорошо. Я пытался ему объяснить. Вы знаете, это не от меня. Я даже уже, когда он начал просить, если бы у меня есть что-то, я бы ему дал действительно. Но видите, да, люди не понимают. И когда я пытался ему сказать, вы поймите, на самом деле, перед Богом я стою, он знает мое сердце. У меня нету, не то, что учебник. Даже, он говорит, хорошо, если у вас нет учебника, расскажите. Я говорю, у меня даже нету даже знаний об этом, как это происходит. Серьезно, я малейшее, это самое, даже понятия не имею. Серьезно, единственное понятие, которое у меня есть, то, что Дух Святой, это называется дары Духа Святого. Дух Святой живет во мне, и он проявляет его дары. Он говорит, что не, он очень, действительно, что-то. Видите, люди думают, что это ты что-то делаешь. Аминь. Но поймите, что это не зависит от человека. Это зависит только от кого? От него. Аминь. Но есть вещи, которые мы можем делать, чтобы приближаться к нему. Есть вещи, которые мы можем делать, чтобы быть в его присутствии, и чтобы пригласить его присутствие. Поэтому я прошу вас, когда вы хотите Божье присутствие, только недавно, 2 недели тому назад, Бог мне проговорил, самое сильное оружие твоей церкви. И говори об этом, будет молитва и прославление. Чтобы во всех направлениях церкви, во всех областях, во всех домашних группах, чтобы, я даже советую всех лидеров, пошлите кого-то из вашей домашней группы, пошлите людей, хор или на репетиции хора или группы прославления, не обязательно, чтобы они вышли на сцену, но чтобы они были грамотны шушу татьями, музыки, чтобы они могли поднимать это у вас. Это очень сильно, Бог хочет использовать нас. Именно Он хочет открыть нас, Он хочет, чтобы мы имели больше доступ к Нему посредством молитвы и прославления и поклонения. Аллилуйя. И Бог будет давать вам песни. Бог вам будет давать, композиции, песни и так далее. И я знаю, и я хочу ободрять всех людей, которые пишут песни. Начните писать песни именно, которые имеют соответствие с видением этой церкви. У нас конечное видение – это небо. Начните писать о небе больше. Мы идем на небе. Мы не можем позволить себе людям расслабиться у нас на собрании. Радость изобит о том. Мы не можем позволить себе настроить людей только на благословение. Благословение изобит о том.
Что даже помимо всех благословений, если мы не дойдем туда, это не стоит. Поэтому начните писать песни о небе, начните писать песни, о миссионерском призвании, которое Бог дал нам. Мы едем, мы будем посылать людей в других странах, проповедовать. Начните писать песни об этих вещах. Начните слышать проповеди и направление церкви, куда мы идем, и начните верить Богу, что Он будет вам давать. Начните благодарить Господа за спасение и так далее. Аминь. Аллилуйя. То есть, но давайте посмотрим 16 стих. Библия говорит, что 15 стих, что когда гуслист играл на гуслях, тогда рука Господня коснулась Елисея. Если ты чувствуешь, или вы чувствуете, иногда это бывает. Вы можете быть усталым в духе. Заметьте себя, заметьте себя, что когда Елисей не слышал и не чувствовал помазания, он сам не взял гусли, чтобы сам начал играть. Он позвал кого-то, чтобы играть. И он, что делал? Он принимал. Он ожидал Божье присутствие. Он духом принимал. Он не начал. Видите, когда вы поете на сцене и так далее, во многом вы даете. Вы отдаете, вы служите людям. То же самое, когда я проповедую здесь на сцене, я беру Бога, я служу. Так? Но это другое дело совсем. Принимать. Когда вы сидите, вы принимаете. То есть, поэтому я благодарю Бога, что наконец-то эта группа представления, они готовили эти кассеты все. Где они вообще? Где вы продаете их? Здесь, да? То есть, теперь, кто хочет, может купить сколько хочет. Слава Богу, наконец-то. Вот. И мы будем развивать это служение. Слушайте внимательно. Чтобы хотя бы раз в 3 месяца, наша группа представления выпускала кассеты. Чтобы ваш дом была переполнена хвалою Богу. Потому что, когда вы будете чувствовать какую-то усталость, просто, если бывает такое время, что человек не может молиться. Вы слушаете меня? Если такое происходит, закройте себя, просто принимайте, прославляйте Господа от сердца. Просто слушайте и принимайте вдохновение Духа Святого. И это приводит его в присутствие. И это может производить разницу. Если у вас есть машины, и у вас есть магнитофон в вашей машине, всунуте, играйте постоянно, пускай помазание Духа Святого олицетворяет вас. Я быстренько проповедую сегодня. Поэтому я хочу, чтобы мне открыли другое местописание. И кто у нас читает, пастор Виктор, пожалуйста, открой, пожалуйста, 1 Царств, 16 главу. 1 книга Царств, 16. Будем читать с 14 стиха по 23. А от Саула отступил Дух Господень, и возмущал его злой дух от Господа. И сказали слуги Сауловы ему: вот злой дух от Бога возмущает тебя. Пусть господин наш прикажет слугам своим, которые пред тобою, поискать человека, искусного на игре на гуслях. И когда придет на тебя злой дух от Бога, то он, играя рукою своею, будет успокаивать тебя. И отвечал Саул слугам своим: найдите мне человека, хорошо играющего, и представьте его ко мне. Тогда один из слуг его сказал: вот я видел у Иисея Вифлеемянина, сына, умеющего играть, человека храброго и воинственного, и разумного в речах, и видного собою, и Господь с ним. И послал Саул вестником к Иисею и сказал: пошли ко мне Давида, сына твоего, который при стаде. И взял Иисей осла с хлебом и мех с вином и одного козленка, и послал с Давидом, сыном своим, к Саулу. И пришел Давид к Саулу, и служил пред ним, и очень понравилось ему, и сделался его оруженосцем. Аллилуйя. Это до 23 я бы хотел. И послал Саул сказать Иисею: пусть Давид служит при мне, ибо он снискал благоволение в очах моих. И когда дух от Бога бывал на Сауле, то Давид взял гусли, играл, и отраднее и лучшее становилось Саулу,
и дух злой отступал от него. Спасибо. 23 стих, слушайте внимательно. И когда дух злой, там написано от Бога, это потому что, когда было, это значит, это Дух Святой с разрешением Бога, с позволением Бога. Это не значит от Бога, потому что Бог не посылает злых вещей, он не такой, у него нет этого в себе. Библия говорит, что все добрые дары и совершения идут от Бога. Аминь. Но, короче, не об этом сейчас проповедь. Когда Дух злой бывал на Сауле, то Давид, взяв гусли, играл. И отраднее и лучшее становилось кому? Царю Саулу. И дух злой отступал от него. Скажите еще раз. Именно когда отступает дух злой. Когда отступает дух злой от Саула? Когда? Когда прославление идет. Когда Давид играл. Дух злой пришел на Давида. Библия говорит, что Дух Божий отступил от Давида, оставил Давида. Аминь. Саула. И вместо доброго духа, Духа Святого, Дух Святой ушел от него, вместо Духа Святого злой дух вошел в него. И что этот злой дух терзал и беспокоил его. И когда, он царь, он вызвал мудрецов его времени, и людей, которые знали Бога, священников и так далее, у них был только один совет для него. Что если ты хочешь умалять или уменьшивать действие злых духов, пошли человека, который умеет играть, и принимай. Поклоняй, войди в поклонение и представление, и прославь Господа. Теперь, видите, это речь не идет о любой музыке. Понимаете меня? Речь идет о музыке, которая помазана Господом. Потому что эта музыка, это прославление, это было прославление Бога. Это было с помазанием Духа Святого. Я вам даже скажу, не все христианские песни имеют помазание. Если вы хотите покупать кассеты, ищите кассеты, которые имеют помазание Духа Святого. И слушайте. И это помазание передает. Даже здесь, в этом случае, с Саулом, его рекомендовали не просто кого-то из музыкантов. В Израиле тогда было очень много музыкантов. Но именно было и рекомендован именно Давида. Почему? Потому что Давид был помазан. Откуда вы говорите, это написано? Там, давайте посмотрим 12 стих. В той же главе. 16 главе. Давайте посмотрим 12-13 стихи. И послал Есей, и привели его. То есть привели Давида. Он был белокур, красивыми глазами и приятным лицом. И сказал Господь, встань, помажь его, ибо это он. Помажь Давида, ибо это он. Сначала, до того, как человек мог взять инструменты и играть, чтобы получить благословение, надо, чтобы этот человек был помазанным. Он взял Саул рог с елеем и помазал его среди братьев его и пошивал Дух Господень на Давида с того дня и после. Это помазание, это значит присутствие Духа Святого, силы Духа Святого на человека. После помазания идет Дух Господень и его силы на Давида. Самуил же стал и отошел Раму. Это там он жил. Видите, вам не просто надо слушать любую музыку. Поэтому не отождествляем себя с мирскими музыками, музыкой. Мы не отождествляем себя с мирской музыкой. Мы не возвещаем и мы не любопытствуем им даже. Человек, который хочет далеко идти с Богом. Человек, который хочет ближе и ближе идти до труны Божьей, до труны славы. Человек, который хочет и желает помазания и постоянного присутствия Бога.
Из Бога Сына, Бога Духа Святого, Бога Отца. Тот человек хочет быть только рядом с помазанием. Помазанием. Если он слушает что-то, он уже слушает что-то помазанное. Если он принимает что-то, он уже только принимает что-то помазанное. Поэтому я, допустим, как пастор, не слушаю мужскую музыку. Я был, танцором, когда я был в миру. Я очень разбирался в музыке. Именно я любил музыку, поэтому не противно слушать плохую музыку. Но когда я пришел к Богу, у меня была эта большая проблема. Я не мог избавиться от музыки, мужской музыки, потому что как это? Это была моя жизнь. Я понимал, что это меня дальше от Бога толкает. И было просто время, когда Бог мне открыл, что мне надо переписать все свои кассеты на христианскую кассету. И у меня сейчас есть, может быть, 200, может быть, 500 кассет. Может быть, и все христианские, лучшие музыки, христианские музыки. Даже я смотрел по телевизору однажды, я просто включил телевизор, я видел, там есть передача такая, по-моему, джаз на тет-а-тет. 35 минут джаза, да, или как бы. Я видел, что даже мирские люди, они поют христианские музыки. Потому что она превосходит. Надо просто знать, надо просто видеть эти кассеты, надо просто найти. Даже мужские люди, не верующие обыкновенные, они поют христианские музыки. Потому что даже spirituals, они это были написаны христианами. Но не об этом дело сейчас, но дело в том, что человек, видите, я не говорю вам, hello, потому что истина есть только все то, что написано в Библии. Я не говорю вам, что вам нельзя слушать мужскую музыку. Я не говорю вам. Я не говорю о том, что в нашей церкви люди не смотрят телевизор или не слушают мужскую музыку. Кто хочет, может сделать, что он хочет. Но я говорю вам, что человек, который хочет приближаться к Богу, человек, который хочет Божье присутствие в его жизни, человек, который хочет принять его помазание, он не играет с этими грязными вещами мира сего. Он выбирает лучшие продукции, качественные. Мы освобождены от зависимости любого рода. От зависимости от наркотиков мы освобождены. Мы освобождены от наркотической зависимости. Мы освобождены от алкогольной зависимости. Мы также освобождены от зависимости плоти, похоти, либо к музыке, либо к еде и чего угодно. Мы живем свободной жизнью. От всего свободной. Поэтому, если ты еще любишь мужскую музыку слушать, ты начни работать над собой. Начни молиться Господу, чтобы Он освободил тебя. И чтобы Он дал тебе хорошие кассеты. Которые принесет в твой дом мир. Которые принесет в твою семью освобождение. Которые тебя принесет ближе и привезет ближе и ближе к Господу. Аминь. Поэтому царю необходимо было нас позвать именно человека, который Богом помазанный. Не просто какого-то музыканта. Видите, Давид, он не был лучшим музыкантом Израиля. Там были больше лучших музыкантов, были лучше. Но Бог, царь позвал именно помазанного человека. Аминь. Аминь. Поэтому у вас теперь уже нету претензий, что у меня нет уже эти кассеты. Где покупать? Мы найдем вам. Скоро у нас даже наши кассеты сами будут достаточно, чтобы покупать. Слава Господу. Аллилуйя. Давайте откроем еще одно местописание. Псалом 150. Главу читай, пожалуйста. Хвалите Бога во святыне Его. Алло, я хочу до того, как брат начнет читать. Я хочу делать замечание христианам, всем вам, особенно лидерам. Я сказал, что я, допустим, не слушаю низкие музыки, да? И грязные фильмы тоже не смотрю. Но я сказал также вам, что я не советую любого члена этой церкви, любого христианина это делать. Однако я не сказал, что нам нельзя. Я не сказал, что запрещено. Поэтому вы не начнете запрещать людей, не начните говорить, что тебя нельзя так. Почему это нельзя делать? Потому что это не мудро. Надо давать людям возможность дойти до этого. Есть некоторые, которые только что пришли к Богу.
они пока не могут сорваться это сразу. Но когда человек уже год, 2 года верующий, и еще случай у него начинают появляться проблемы. То есть мы можем рекомендовать людям, мы можем советовать людям, но мы не начинаем установить порядок, закон и постановление. Это церковь. Мы говорим, мы проповедуем истину, мы не связываем людей. Допустим, когда человек приходит к Богу, он еще младенец. От многого ему тяжело пока принести. Если ты начнешь ему говорить, что это... Он начнет думать, что от меня ничего не получится. Но получится от всех, во имя Иисуса. И у всех получится что-то. Аминь. Поэтому вам надо просто постепенно, но работать над собой. И Бог вас освободит от всякой зависимости. Аллилуйя. Читайте, пожалуйста. Хвалите Бога во святыне Его, хвалите Его на тверди силы Его, хвалите Его по могуществу Его, хвалите Его по множеству величия Его, хвалите Его со звуком трубным, хвалите Его на псалтыре и гуслях, хвалите Его с тимпаном и ликами, хвалите Его на струнах и органе, хвалите Его на звучных кимвалах, хвалите Его на кимвалах громогласных. Все дышащее да хвалит Господа. Аллилуйя! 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 Все дышащее хвали Господа. Это очень интересный псалом. И Библия говорит, хвалите Бога во святыне Его. Когда мы в церкви, слушайте сюда. Когда мы в церкви, нужно хвалить Господа не как альтернатив. Нужно хвалить Господа не как что-то, которое, если я хочу, я могу делать. Если я не хочу, я не буду делать. Если мне хочется, я делаю. Если не хочется, я не делаю. Псалом 102 говорит, даже Давид пишет, что даже когда ему не хочется прославлять Господа, это у вас иногда бывает такое настроение, не важно, правда? Он говорит, я приказываю душе моей. Это я уже своими словами, перефразой говорю. Да, он приказывает своей душе славить Господа. Прославляй Господа, душа моя. Хвали Господа, душа. Если, может быть, твоя душа не хочет, может быть, твоя душа хочет, может быть, твоя плоть не хочет, ты тогда приказывай свою плоть прославить и хвалить Господа. И иногда не хочется танцевать, Библия говорит ликами, ликованиями. А это слово лик включает в себя и танцы, и плясанием и так далее, и так далее. Так что это не альтернатив, это приказ. Потому что здесь написано, хвалите повеление, хвалите Бога во святыне Его. Если ты сюда приходишь, подготовь себя дома, или из дома, чтобы прославить и хвалить Господа. Теперь это не превращает нас в робот. Алло? Это нас не превращает в робот. То есть, это не значит, ты должен делать то, что я делаю все время. Иногда мы хвалим Бога, но Дух Святой очень работает с тобой особым образом в это время. Он говорит, Моше, и он очень говорит тебе, а ты говоришь, что сейчас нужно хвалить Господа, я должен, Дух Святой за Моше, и сейчас хвалить Господа. То есть, ты не превращаешься в робот. Это не значит, что все в зале должны делать клопа или что делать, ты должны быть водимым Духом Святым все равно. Вы понимаете меня? Но это не значит, что у тебя есть свой личный принцип не хвалить Господа. То есть, хвалить Господа, но ты делаешь по побуждениям Духа Святого. И не просто по Дух Святой не побудил, поэтому я стою. Но вместо, чтобы стоять, ты хвалишь Господа. Ты делаешь что-то иное, только когда Дух Святой тебе говорит, делаешь что-то иное. Вы поняли? Все, когда люди хвалят Господа, ты это делаешь со всеми. Ты это не делаешь только в том случае, когда Дух Святой говорит, что, допустим, открой где-то, допустим, или стой тихо, или что-то делаешь. Аминь. Вы поймите мне, я такой проповедник, что я не люблю эксцессов, эксцессов, крайности. Лучше быть балансированным в слове. Аминь. Аллилуйя. Хвалите Бога во святыне Его, хвалите Его
на твердой силе его. Хвалите его по могуществу его. То есть по могуществу, это значит, прославляйте его потому как он велик. Хвалите его по множеству величия его. Хвалите его со звуком трубным. Поэтому если у нас есть Ямаха здесь и пиано, не думайте, что это что-то странное. Нам надо еще пару больше трубашей, чтобы добавить какое-то. Хорошо? И так далее. Хвалите его на псалтире и гуслях. Хвалите его тимпаном и ликами. Ликами. Поэтому, когда вы говорите, что здесь слишком шумно, когда вы это думаете, это может быть это ваш разум это говорит. Это может быть это ваша плоть это говорит, потому что вы не привыкли к этому. Но вопрос, который нужно задать или задавать, это в том, написано ли это в Слове Божьем или нет. Бог разрешает это или нет. Бог повелевает это или нет. Вот в чем вопрос. Допустим, кто-то подходил ко мне в пятницу, в четверг, по-моему. Подошел, он говорит, я уже хожу в эту церковь месяц. Я думал, что его жена тоже верующая, и даже его жена ведет, либо принимает у них на квартире, даже домашняя группа проходит. И он говорит, и я не понимаю, почему вы не креститесь. Хороший вопрос. Я сначала хотел его направить кому-то, чтобы ему советовали. Он говорит, нет, от вас я еще слышу. Давай. Какой у вас вопрос? Почему вы не креститесь? Я еще от вас слышать. Я говорю, окей, очень просто. Если ты уже читал Библию, я читал. Если ты найдешь одно место, хоть одно место в Библии, где написано, что крестите вот так. Чтобы креститься, покажи мне, мы начнем это дело на следующий день. Но если там нет, если ты не найдешь в Библии, вот почему мы не крестимся. Но в Библии написано, крестить в воде, водное крещение. Это у нас есть. Крещение водное, это у нас есть. Иисус сам принимал водное крещение. Поэтому мы тоже это делаем. Но это у нас, в связи с тем, что у нас зима сейчас. И в связи с тем, что этот человек все-таки с Африки приехал. Он не может сунуть себе вот. Да. Потому что вроде бы мы еще хотим, чтобы он подольше с нами был, правда? Вот, с этой точки зрения, мы делаем и принимаем водное крещение, только летом. Еще есть другая причина. Мы могли бы в бассейн пойти. Но, допустим, в бассейн, там нужно быть, по-моему, 10 миллионов или 40 миллионов за час. А у нас, когда мы принимаем крещение, да, там может быть 10 человек только, или 40 человек максимум. А нас много обычно, сотнями. Бассейн не позволяет. То есть, никакой бассейн уже не справляется. Только если мы будем это делать каждую неделю. А это все равно мы можем ждать лето. Но есть одна женщина, которая подала мне записку, что она хотела бы принять водное крещение. И я бы хотел ее видеть, поговорить. Если возможно, мы можем организовать для нее. Потому что ей 70 лет, она боится, что это вы, да? Вы можете подойти попозже, хорошо? Мы можем как-то организовать это. Вот. То есть, но у нас есть водное крещение. Но мы это делаем обычно летом. Так что не спешите, вы успеете принять водное крещение. Аллилуйя. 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 Слава, слава Господу. Все дышащие да хвалит Господа. Аллилуйя. Все, кто дышит, хвалите Господа. Кто из вас дышит, пожалуйста? Поэтому хвалите Господа. Можно хвалить Его. Аллилуйя! Есть многие люди, которые очень хорошо получаются, когда они в дискотеке или на свадьбе. Очень хорошо получается, особенно под этим делом, понимаете. Когда это самое входит в организм, все. Но слава Богу,
что мы прославляем Бога даже без этого дела. Нам не надо сначала покрутить у себя голову или прежде чем начинать прославить Бога. Не в своем уме, в здравом уме. И потому что у нас дух возрожден, мы свободны в духе Господа, и мы славим Его. До того, как ты ушел, брат. Это будет последнее место, хорошо? Вот, открой, пожалуйста, вторую книгу Царств. 6 главу, это последнее место на этой проповеди, но очень важное. 6 главу, открой. Будем читать 12 стиха по 23. 12 стиха по 23. Когда донесли царю Давиду, говоря: «Господь благословил дом Авидара и все, что было у него, ради ковчега Божия», то пошел Давид и с торжеством перенес ковчег Божий из дома Авидара в дом Давидов. И когда несшие ковчег Господень проходили по 6 шагов, он приносил в жертву тельца и овна. Давид скакал из всей силы пред Господом, одетый же был Давид в льняный ефод. Так Давид и весь дом Израиля внесли ковчег Господень с восклицаниями и трубными звуками. Когда входил ковчег Господень в город Давидов, Милхола, дочь Саула, смотрела в окно и, увидев царя, скачущего и плачущего пред Господом, уничижила его в сердце своем. И принесли ковчег Господень и поставили его на своем месте посреди скинии, которую устроил для него Давид. И принес Давид всесожжения пред Господом и жертвы мирные. Когда Давид окончил приношение всесожжений и жертв мирных, то благословил он народ именем Господа Саваофа. И раздал всему народу, всему множеству израильтян, как мужчинам, так и женщинам, по одному хлебу и по куску жареного мяса, и по одной лепешке каждому, и пошел весь народ, каждый в дом свой. Когда Давид возвратился, чтобы благословить дом свой, то Милхола, дочь Саула, вышла к нему. Как раз Милхола — это его жена. Это его жена, короче. Так, считай дальше. Одна из. Навстречу и сказала: «Как отлучился сегодня царь Израилев, обнажившись сегодня пред глазами рабынь, рабов своих, как обнажается какой-нибудь пустой человек». И сказал Давид Милхоле: «Пред Господом, который предпочел меня отцу твоему и всему дому его, утвердив меня вождем народа Господня Израиля, пред Господом играть и плясать буду. Я еще больше уничижусь и сделаюсь еще ничтожнее в глазах моих. И пред служанками, о которых ты говоришь, я буду славен». И у Милхолы, дочери Сауловой, не было детей до дня смерти ее. Знаете, почему у нее не было детей до смерти ее? Это одна из немногих случаев, когда кто-то в Библии не мог рожать. Каждый раз, когда кто-то не мог рожать или родить детей, это, по-моему, 7 или 6 случаев таких в Библии. Была конкретная причина. И здесь причина, почему она не могла рожать детей во всю жизнь ее, это потому, что она насмехалась. Это потому, что она пренебрегала человека, славившего Бога. Я, как церковь и как пастор, я обращаюсь к вам всем. Во имя Иисуса Господа. Когда мы славим Бога здесь, если вы что-то не понимаете, молчите. Не спешите и не торопите осуждать другого человека. Особенно, когда вы не понимаете, почему этот человек поступает, как он поступает. В этом случае они несли ковчег Божий. Ковчег Божий — это значит, как присутствие, прообраз присутствия Божьего. Когда мы в церкви, мы где присутствие Бога Иова. На квартире, где Бог присутствует. И, вы знаете, царь, у вас был здесь князь когда-то. Вы знаете, цари, они большие люди, правда? Они большие люди, это как президент. И жена царя Мелхола, она привыкла
получать честь. Привыкла, что к ней относятся с уважением. Конечно, к ней относятся с уважением благодаря мужу. Потому что муж царь. Следовательно, муж должен быть многоуважаемый человек. То есть, муж, царь ведет себя достойно уважения и поклонения. И им поклонялись в это время, в то время, даже до сих пор. И тут человеку, которому нужно поклоняться, он делает себя смешище, как она говорит. Он выходит, танцует так сильно, потому что он легко оделся, одет был. Что даже некоторые его плоть, тело видно людям. Что есть он танцует, вы знаете как? Он танцует точно как обыкновенный граждан танцевал. Он танцует как слуги и раби. Ты делает то же самое, что раби делает. Вы знаете, есть некоторые церкви, где действительно люди танцуют, или люди делают многие простые вещи, но начальники, эти пасторы, священники и пасторы, люди могут делать то, что они же. Я большой, я не могу себя унижать до такой уровня, чтобы... У нас тоже есть такие люди, они приезжают к нам, проповедники, а мы все танцуем, мы большие, мы не будем унижать себя чуть-чуть. Но я в костюме, я не буду прыгать. Но слава Богу, что Давид не видел себя так, он видел себя перед всемогущего Бога только как раб. Вы видите, перед Давидом, все люди, которые были там, они были его рабы, так? И они делают все угодно, то, что он попросит у него, так? У них. Но тут был не только Давид там с его рабами, тут Давид осознал, что также присутствует здесь присутствие Божье, то есть Бог. И там, где Бог присутствует, не только эти мои люди есть рабы, я сам раб. Поэтому нет разницы сейчас между мною и ними. Поэтому то, что они делают, это именно требуется от меня перед царем, перед Господом всех господствующих. То бы ты не был, ты не можешь быть слишком большим, чтобы прославить Бога. Кем бы ты не являлся, может быть президент, может быть советником президента, может быть мэр, может быть депутат. Кто бы ты не был. Когда мы приходим в присутствие Бога, мы равны, и от нас одно то же самое требуется. Лисать и хвалять его, не зря, несмотря на то, как кто думает обо мне. Если кто-то унижает меня, или кто-то думает плохо обо мне, это человек ставит себя на место Мелхола. И что с Мелхолом произошло, всем известно. Человек ставит себя на место проклятия. Никогда не унижайте, не пренебрегайте людей, которые славят. Они могут это делать не так, как вы привыкли это делать. Но если их сердце ставит Господа, тут я хочу делать ударение. Я говорю, не надо пренебрегать или осуждать именно те, которые славят Бога. Тут важно что-то, чтобы действительно человек славит Бога, а не себя. Большое искушение происходит, когда мы славим Бога. Многие люди говорят, что они славят Бога, но их сердце далеко от Него. Теперь послушайте, пожалуйста, что Бог смотрит, когда мы танцуем, мы прославляем Бога. На что Бог смотрит? На наши танцы, движения, красоты тела? Или на что? Ты можешь прыгать, чтобы твоя нога даже коснулась, ты можешь делать отработки, ты можешь делать движения разные, которые даже вызовут аплодисменты в зале. Но в это время Бог смотрит на твое сердце. Он даже не видит это движение. Он не видит это абсолютно. Но движение, наоборот, привлекает внимание Бога.
А это тебе, конечно, делает хорошо, но еще привлекает внимание людей. Поэтому, допустим, когда я танцую, и я вижу, что люди уже не славят Бога, люди уже на меня смотрят, я останавливаю. Потому что никто не может делить Божью славу с ним. Я должен танцевать так, чтобы люди славили Его, чтобы мое сердце, или иногда вы можете танцевать или что-то делать. И вы видите, что ты уже не, твое сердце уже отошло от Бога. Твое сердце уже не на Бога. Ты уже о себе думай. Остановись. И слав Бога. Вы здесь? Бог, чтобы все то, что мы делаем, во все то, что мы делаем, Бог смотрит только на одно место. На наше сердце. Особенно люди, которые на сцене. Это большое искушение. Когда я на сцене, я меньше двигаюсь обычно. Только когда я еще подбудить вас. Но я меньше это делаю, потому что я знаю, что люди меня смотрят. И у них может появляться искушение, чтобы на меня смотрели на Господа. Поэтому люди, которые на сцене, особенно в группе прославления, их задача, почему они там? Чтобы направлять вас к Богу. Чтобы показать вам, как ваше сердце должно быть устремлено на Господа. То есть, достоин ты, Господь. Не достоин я, Сандей. Я уже сказал это на лидерском. Однажды, как некоторые прославляют Господа. Да. Я такая красивая. Смотрите на меня сейчас. Я достоин. Я одетый в костюме. Вместо чтобы говорить, люблю тебя, Иисус, ты достоин приязуслав, она говорит, я такая красивая, выглядит ты на меня. То есть, они, конечно, не говорят это так, но в их сердце, они говорят, видите, какой я ярк, такой звезда. В Божьем доме это уже не пойдет, к сожалению. Будьте благословенны. Давайте станем. Поднимите ваши руки. Господь, научи меня прославить Тебе. Научи меня прославить Тебя, Господь. Научи меня прославить Тебя, Господь. Не прославить плоти, не прославить человека. Научи меня прославить Тебя. Научи меня прославить Тебя. О, Иисус, научи меня прославить Тебя. Аллилуйя. Я ищу Твое присутствие. Я желаю Твое присутствие. Поэтому, Господь, я ищу прославить Тебя всем сердцем, всей душой, Господь. Помоги мне, Господь, в этом. Господь, мы благодарим.